Это лекарство помогло мне избавиться от кашля всего за 1 день. Хочу поделиться рецептом с вами. А еще больше моих народных рецептов вы можете найти в моем телеграм-канале, ссылка в шапке профиля. Для приготовления лекарства нужно к 4 чайным ложкам травы медуницы добавить 2 стакана кипятка, 2 часа настоять и профильтровать. Употреблять за полчаса до еды по полстакана в день, по 3 раза при астме, бронхитах и кашле. Обязательно сохраняйте рецепт.